Владимир Сутеев. Это что за птица? Жил-был гусь. Был он очень глупый и завистливый. И всем гусь завидовал, со всеми ссорился, на всех шипел. Все качали головой и говорили: «Ну и гусь!» Как-то раз увидел гусь на пруду лебедя. Понравилась гусю длинная лебединая шея. «Вот, — подумал гусь, — мне бы такую шею!» И просит лебедя: «Давай меняться. Тебе моя шея, мне твоя». Подумал лебедь и согласился. Поменялись. Пошел гусь с длинной лебединой шеей. Не знает, что с ней делать. То так ее повернет, то этак вытянет, то колесом свернет, все неудобно. Увидел его пеликан и стал смеяться. «Ты, — говорит, — ни гусь, ни лебедь, ха-ха-ха!» Обиделся гусь, хотел зашипеть, и вдруг увидел у пеликана клюв с большим мешком. «Вот бы мне такой клюв с мешком, — подумал гусь, и говорит пеликану: «Давай меняться. Тебе мой красный нос, а мне твой клюв с мешком». Посмеялся пеликан, но согласился. Поменялись. Понравилось гусю меняться. С журавлем гусь ногами поменялся. За свои лапчатые получил тонкие журавлины. У вороны свои большие белые крылья на ее маленькие черные выменял. Долго гусь уговаривал павлина переменить его яркий хвост на свою закорючку. Уговорил, а добрый петух подарил гусю свой гребешок, бородку, а заодно и кукареку. Стал гусь ни на кого не похож. Идет гусь на журавлиных ногах, вороньими крыльями без толку машет, лебединой шеей во все стороны крутит. Навстречу ему стадо гусей. «Га-га-га! Это что за птица?» — удивляются гуси. «Я гусь!» — крикнул гусь, захлопал вороньими крыльями, вытянул лебединую шею и гаркнул во все пеликанье горло: «Кукареку! Я лучше всех!» «Ну, если ты гусь, идем с нами», — сказали гуси. Пошли гуси на лужок, и гусь с ними. Все гуси травку щиплют, а гусь только клювом с большим мешком хлопает, не может траву щипать. Пошли гуси на пруд купаться, и гусь с ними. Все гуси в пруду плавают, а гусь по берегу бегает,
Журавлиные ноги плавать не позволяют. Смеются гуси, га-га-га, а он им кукареку. Вышли гуси на берег, а тут, откуда ни возьмись, лиса. Загоготали гуси и полетели. Один гусь остался. Вороньи крылья его поднять не могут. Побежал он на журавлиных ногах, да в камышах павлиньим хвостом запутался. Тут ухватила его лиса за длинную лебединую шею и понесла. Увидели это гуси, налетели на лису и давай ее щипать со всех сторон. Бросила лиса гуся и убежала. «Спасибо, гуси! Спасли вы меня!» — сказал гусь. «Теперь я знаю, что мне надо сделать». Пошел гусь к лебедю и отдал ему длинную шею. Пеликану вернул клюв с большим мешком, журавлю тонкие ноги, вороне черные крылья, павлину яркий хвост веером, а доброму петуху гребешок, бородку, а заодно и кукареку. И стал гусь, как гусь, только умный и независтливый.